З'явилася Катерина Мельдун, активістка з Москви, і вона е, впоралася з власним ну, з українським прапором, який з собою принесла в студію. Чому зараз розповість? Володимир Малишев, е, другий гість, посол російського громадянського суспільства на Євромайдані, теж в нашій студії. Добрий вечір. Якою мовою говоримо? Добрий вечір. На русськах все таки. На рускому все таки хорошо, ні проблеми. Флаг. Очень на жаль. Чому на чому історія? Ну, это вот э, тот самый флаг. Вот э, на нем есть автографы моих друзей, участников э, этой акции. А флаг Тверской. не маленький, я так понимаю, да? Ну, там 6 метров ткани, в общем, да. Такой, ну да, не маленький. 3, 3, 3 на 3. Вот угу. такой вот. вот это два флага в одном, получается. Длинный. Ну, он да. сшитый такой, да. вот и вот. у вас ну, есть мы с этим добрый. флагом 1 мая нынешнего года прогулялись по улице тверской навстречу толпе людей выходящих с первомайской демонстрации с красной площади ну и нас естественно свинтили не всех правда нас четверых давайте задержали в Флаг вам помочь. Да нет, спасибо. Нет. Да. Дело в том, что вы, я так понимаю, героиня вот тех вот того видео, которое появилось в интернете, ну, где героиня, вас Героиня окружили... не героиня, на самом деле это ну. Действующее лицо, вам так больше да, нравится? Да, да, да. Да, и даже да. организатор, можно и сказать. И даже организатор. Да. То есть вот такое состоялось, собственно, на вас были эти же ленточки, если я не ошибаюсь. Да, ну а как же, я всегда ношу, не снимаю по Москве. И можем там... просто напомнить зрителям, что, собственно, произошло. Тогда. Хорошо? Угу. Yeah. yeah. И покажем, что мы, братья, позад погороду. Душу и тело мы поможем далеко. И покажем, что мы, братья, позад погороду. Миша всегда с выносом у нас последний не, год. Не, ну есть еще видео другое, там вы тоже же, там, где вас окружили. Из -за метро, Бандеровку. Из, -за... За... из метро когда-то шел. Да, ты шла, когда да, да, да когда в метро. Так, я не, не из метро, это... в метро, в метро. В метро. То видео я имел в виду. Этого я на самом деле не видел в Москве. Вот это вот на 1 мая. А, да? Да, это я первый раз с вами посмотрел. У меня редактор говорит, вот есть видео, сейчас будем смотреть. Я помню то видео раньше, когда вы шли в метро, и к вам тоже его Это было позже, США. это было 18 позже? мая, да. Ну, видите, значит, я пропустил первое, зато посмотрел то, что было потом, позже. Да. Тем не менее, что вами движет? Поскольку ну, вы одни из немногих, кто, как видим, вообще единицы. Хотя на марше тогда, так понимаю… В... 50 тысяч было, да, да вообще, да. с флагами, и ленточки там раздавались. И вот эти вот значки, их напечатали достаточно много, их раздавали на марше. Вот значок такой пацифик, жовто-блокитный. Вот он как раз, вот этот вот значок, который специально печатался для этого марша. И его не хватило потом, бегали люди, искали эти значки, их… Казалось мало даже. Вот, можно сказать, уже раритет. Так что движет-то, ну, Значит, дело в том, что я достаточно давно в открытой антипутинской оппозиции, то есть года два, я организатор протеста обманутых многодетных очередников города Москвы 2012 года там и так далее. Но на самом деле мы просто были к этому подготовлены мы понимали, как лжет наше зомбо-телевидение, что у нас происходит, значит, я еще задолго до событий в Украине стояла, мерзла всю зиму практически там в пикетах против распиляды в Сочи под воровскими часами на Манежной площади, этими олимпийскими. Ну, поскольку, как бы, понятно было, сколько там воруют и за счет чего, потому что полностью прикрыты социальные программы, там программа жилища, большие проблемы со здравоохранением. Например, вот сейчас, на данный момент, я кому рассказываю, здесь не верят. У нас в Москве полностью прикрыта плановая госпитализация, например, такая тема. То есть людей в больницу кладут только со скорой. А вот так вот лечь вот планово, там лечиться, обследоваться невозможно. Все это закрыто, все сокращается кругом закрываются там школы, студии, там различные детские учреждения, укрупняются. То есть все полностью сначала шло, значит, на распиляду, теперь на этот вот Крым наш, который оттяпали по методу гоп-стоп буквально наши деятели нашей дзюдохерии. Ну и какие-то специфические термины употребляете? Ну, это олигархат. Я понимаю, что это в тренде правящей... значка, который у вас правящий олигархат. Людей. По Посвященному наш. Володі нікому. Ну так. Да. Ой, пардон. Да, його показали вже крупно, да, не Понятно. Ну, це uh, мой любимый героический значок, так, взагалі. Зараз повернемося к разговору. Твіттер-програма Порошенко повідомляє, наступне перевіряти цю інформацію, очевидно, доведеться, але ми кажемо, що це в Твіттері, що є соціальною мережею. Ми досягли домовленості про скасування рішення Федерації, тобто я так розумію, Ради Федерації Російської Федерації щодо використання Збройних сил Російської Федерації в Україні. І е, тут мені підказують, є коментар Фріз е, це на Укрправді. Е, дивимося сюди, що обраний президент України Петро Порошенко заявив, що після перемовин у Франції. Очікується рішення Ради Федерації про скасування рішення щодо дозволу використання російських військ в Україні. Про це повідомила прес-секретар Ірина Фріс. Очікуємо. Ну подивимося, як розгортатимуться події. сьогоднішнього Путіна ми вже двічі слухали, більше не будемо. Думаю, досить. Ну, власне, повертаємося до розмови з гостями. Володимир Малишов, вас, я так розумію, ви в Києві ну, давно. Ну, я с самого начала. Наверное, и, вас, и вас избил Беркут, да, в свое время? Что? Беркут избил в свое время, 22 января. Ну, это было на Грушевского, когда еще на были события. Да. Ну, это в день, когда погибли, как раз первые жертвы были. Да, мы помним, 19 числа вообще-то первые. Я, мне так все слилось 22 го по-моему, первые погибшие были. это день соборности Украины, просто так он запоминается, 21 22 января. Вы тут Постоянно вы не ездили? Да, ну я на самом деле для меня как бы Россия, да, то есть когда стало понятно, что в принципе это общество катится к закату и надо что-то делать, то есть для меня был выбор, я хотел поехать с какими-то, ну то есть были планы поехать в город Астрахань, и там немножко побаламутить ситуацию. Что значит побаламутить ситуацию? Ну, там намечались выборы очень достаточно жесткие. Это один из богатейших регионов вообще России, но при этом самый нищий, самый грабительский. То есть там, скажем, в центре города можно зайти во двор, да, там современный дом, и там стоят еще туалеты такие, знаете, вот на улице. То есть город 500 тысяч населения, один из богатейших, там, то есть, ну, полный... Вот, и там есть выборы, собирались делать выборы губернаторов, вот я хотел немножко э, используя вот эту ситуацию, то есть придумать какого-то народного губернатора, да. Как, в, в, как у нас в Луганске и в Донецке, появились. Нет, Интересно. но на самом деле, да, может быть, что-то. Но Теперь это должно было быть не вооруженные, не вооруженные, естественно, а гражданское. Пушили не вооруженные. Нет, извините, там... нет, Пушилин, я, здесь как бы ситуация. Здесь приходит бандит с оружием, вооруженными людьми. Занимает, ну это бандиты, да, которые, сказали, вот все, я король и все. Нет, естественно, это у меня работа только с гражданским обществом, и надо было людей убедить, что ребята, у нас выборы фальшивые, что давай ну за какой-то э, за год за расчета, что это станет популярным человеком, и что, когда люди шли голосовать, допустим, да, на честные выборы, то есть, которые... чтобы они вписывали, например, фамилию нашего кандидата. Послушайте, вот вы, я смотрю на вас, да, я понимаю, у вас есть там гражданская позиция. Угу. Вы, вы, вы отдаете себе отчет, что против вас стоит система, конечно, не просто конечно, система, конечно. а, вот а я... такая вертикально отстроенная, С, где мы все… Мы бьемся, все... как рыба а вы, вы об Вы ищете слабые места в системе, на самом деле. Ну, Во-первых, во вот, да. Ваша ну, да, вот, это я, слабая я, я, слабых мест. Я, я только что вот сейчас написал пост как раз в Фейсбуке об этой ситуации самой, да, то есть… И я как раз это понимал. То есть, как вот сейчас в России, да, там вот на Востоке происходят события, да, вот против этого. То есть там армия применяется настоящее оружие. Что про Украину говорите, да? Что да, про Украину, Украину. да. То есть и самое. на начало... востоке России тоже? Нет, ну я сейчас говорю немножко я хочу сказать о другом. Потом. О том, что когда в России я занимался протестом, я прекрасно понимал, что я участвую гражданскими методами, гражданское сопротивление, да, те, те методы, которые общество принимает. Но я прекрасно понимаю, что с той стороны находятся самые настоящие бандиты, да, которые разгребают пространство, и эти бандиты понимают, что если я использую гражданские методы борьбы, а они используют любые, они могут избить, они могут убить, они могут ударить. Посадить. Вот. И они рассчитывают то, что у меня этих средств нету, они думают, что они сильнее меня. Но я-то сопротивляюсь гражданству, ну, используя гражданские методы, я рассчитываю, что есть милиция, есть какие-то, не, секундочку, государства. И, ну, да, ну я при этом прекрасно понимаю, что в какой-то момент да, полиция отстраняется. Она оставляет с, с меня, с этими людьми, с этой системой, да, один на один. И вот эта система думает, что я вот такой слабак, я идиот, что я не готов взять оружие. Но если я понимаю, что система. Ну то есть гражданские государство отстранилось да, от моей борьбы, то есть от э, общ... И я, я готов взять оружие и сопротивляться с ними, что в принципе я видел на Майдане, да, то есть когда Янукович стал применять против общества. То есть вначале был гражданский протест, когда они начали пустили беркут, зверей и тетушек, да, то есть общество поняло, что государство институты не работают, да, по защите его прав. И, а, и государство пустило против них бандитов. И Майдан взял на вооружение... Ну, вы, знаете, же вы же знаете прекрасно, Майдан долго терпел. И все началось с первого коктейля молота. Я, я это не я знаю, я деле. это видел. Даже не, не И я это объяснял в России, я объяснял все вот этот каждый шаг, почему происходит. Это моя главная задача была объяснить России вот именно, что. Я другого не просто Беркут избивал, избивал методично, никакого в мире речь не шла глухота власти. Я еще раз возвращаю, то есть вы понимаете, что вы на самом деле пытаетесь найти слабые места в этой я могу ответить? системе, вот. конечно. Это, возвращаясь вот к тому вопросу, значит, как мы стали поддерживать Украину. Ну вот я, собственно говоря, чистокровная русская, не имея вообще ни капли украинской крови. Значит, как это получилось? Потому что мы знали, что могут творить наши власти, на что они способны. Мы выходили уже к началу событий вообще в Украине и на Майдане. Мы выходили постоянно протестовать там, на марши, в пикеты, на несанкты за наших узников Болотной. То есть наш Майдан, он начинался ведь на Болотной площади 6 мая 2012 года, за которую ребята сейчас сидят. То есть сидят реально в тюрьме, получили реальные сроки и еще на той неделе арестовали еще новых людей. Вот несмотря на то, что прошло столько времени, то есть идет вообще жесть как бы, ну, пусть и рает, опять же, да, девочки, которые там отсидели, в общем-то, за какую-то подростковую глупость там всплясать в храме, да, допустим. Потом, значит, вы считаете, разогнанный храм у нас значит, храмом, начинался. Это попрошу, а? а вы считаете его храмом, да, все-таки? Ну, да, да, безусловно, конечно, это храм освященный, да. Ну, mm -hmm. суть не в этом. В общем, потом с, у нас. С киноконцертным было... комплексом. А? С киноконцертными комплексами и парками? Нет, ну это конечно безобразие, это вообще. Я поэтому говорю, вы считаете его храмом? Ну, он такой себя... пафосный, в общем. Господин Лужков считаю. его тоже да. строил, тоже еще тот воришка. Вот, ну в общем, я хотела сказать, что наши все эти протесты, значит, на Болотной площади была провокация со стороны, естественно, полиции, ОМОНа, ФСБ, подготовленная, спланированная, жесточайшая, там избивали беременных женщин, старушек, как бы и так далее. Не только тех молодых людей, которые там пытались отнимать дубинки, или как Ярослав Белоусов бросил лимон в сторону ОМОНа и получил срок там, если не ошибаюсь, там три года. Значит, Владимир Акименков бросил пластиковая древка куда-то якобы в сторону ОМОНа, имея в одном кладцу 10% зрения, в другом 20%. Его туда вели под руку дорогу, показывали. Послушайте, вы сейчас в дискурс необходимости информирования вот, российского ну, общества о событиях в России. В Украине вот, мы к такую сожалению, функцию не несем, на самом мало деле, хотя это, вот с коллегами из России думаем о том, что, видать должен быть какой-то проект русских для России гражданский, журналистский проект. Я, я, я вас о Я хотела сейчас спросить. вот... Значит, я вот можно, я спрошу все-таки о другом. Я смотрю на вас, и вы все-таки больше похожи на муравьев, которые хотят биться со слоном. Понимаете, ну, и, может, может, это неверная аналогия, но если нет. брать там, я о системе, опять же, говорю, в Украине произошло то, что произошло, только благодаря тому, что не Именно все, не все щели начали... закрыли, да? В России. Именно поэтому похоже... мы начали поддерживать Украину, понимая, что наш протест слит вот так: вот что наш протест задавлен, что у нас разогнан тот же студенческий окупай Бай. Помните, что такое? Да, я понимаю. Но посмотрите: Его слона может убить вирус. Вы все. понимаете, вирус это не слон, он маленький. Его под микроскопом рассмотрели. Знаете ли вы слабые места системы? С Майдан, вы Майдан знал эти слабые места. Понимаете, в чем разница между тем, что Майдан происходило? Майдан имел глухонемого президента, который не слышал собственный народ. У нас тоже Украина же самое. имела такого президента. Ну, у нас страна имеет такого президента, который полный отморозок, который просто уже забрал себе эту бесконечную диктаторскую власть. А я говорю о власть, системе, выборов, ли, без слабые без места, места системы. Ну, значит, естественно, слабое место сейчас у системы, вот эти вот, так сказать, санкции, то, что уже, ну, наворовано уже столько у людей, и сейчас это все, у них есть риск потерять, поэтому, возможно, наш олигархат все-таки как-то сам изнутри уже начнет что-то менять. Вот сейчас надежда угу. только это, потому что у нас сейчас Майдан невозможен полностью. У нас винтят просто сразу и все, без всяких. То есть вот у нас вот, когда была, может быть, эта вот возможность, просто всех свинтили. И вот я хочу сказать, вот ключевая разница, понимаете, вот самая ключевая разница в том, почему у нас Майдан не получился. Потому что у вас после первого студенческого разгона на другой день на Майдан вышел миллион. Не миллион а у нас меньше. никто. Ну, ну много. А у нас, а у нас ничего. Свинтили все, и все. Ну слушайте, ну так нельзя ну, рассуждать. Вот да, на, это на деле. этот же вопрос. На самом деле, ну, вот у такая нас вот с разница. Катей, с Катериной, идут э, очень много споров, потому что на самом деле Я мимике. Э, э, нет, а мы, не, мы, будем, мы будем всегда друзьями, будем всегда спорить. Э, там, это сам, нормально, да. Просто на самом деле, я могу сказать: вот э, то, что Катя упомянула о Купай Бай, да, то есть. То есть и я там был с самого начала, я практически скандалил со всеми, с кем там можно, меня там считали самым большим, там, на мягком говоря, говняком, да. Вот. И я могу сказать, что, что вот себя. я когда оказался на Майдане, оказался оказался на Майдане, то есть я, в принципе, человек самоуверенный, все время, как бочка в какой-то затычке, что-то лезть, я здесь молчал, потому что здесь все было правильно. Вот это движение, вот то, что я хотел в 2012 году, вот этот Покупай, угу. шоу, вот здесь Майдан. Понимаете, вот мне, я, может быть, все только не ошибся в взрослый. разгоне 30-го. Я ходил как москвич, да, то есть как человек участвовал. Я говорю, ребята, будет разгон. Они говорят, ты в Украине, ты смеешься, что ли? То есть я говорю, ну, потому что я видел вот именно приготовление. И вот здесь я не ошибся, потому что разгон в итоге был. И меня все ну, убеждали, все видела, что да, разгон разгона не будет. Ради. Но в остальном, во всем остальном, да, это было именно гражданское общество. Это то, к чему я боролся за это, и я молчал. Вот там, Потому что пришли коммунисты, я сразу говорю, ребята, либо приходите граждане, я в коммунистической идеологии, это та, которая mm -hmm. привела к России, к этому я являюсь коммунистом. антикоммунистом, И когда они мне приходят, говорят, давайте мы вместе победим Путина, я говорю, я не верю коммунистам. Ты хорошо, приходи как гражданин, давайте простые Правильно цели а, угу. простые цели, но как коммунист, я не буду согласна. с вами разговаривать. А послушайте, с этим я задаю согласна. вопрос о... В слабых местах я не спрашиваю про санкции, это уже последствия, это давление внешнее, вы там на олигархов надейтесь. На самом деле вопрос простой. Это возможность горизонтальной коммуникации в российском обществе. Для меня это загадка. Я не знаю, я там бываю очень редко. С родственниками общаюсь очень редко. И, ага. То есть я не, не понимаю духа российского общества. Возможно ли там построение горизонтального если... горизонтальной прослойки, потому что в Украине она возникала. Она вот э, с приходом она начала формироваться гораздо раньше, с приходом Януковича она усиливалась, и государство в лице президента этого не чувствовало, что является то есть, рождается такая прослойка, это горизонтальные связи между разными общественными движениями, организациями, лидерами мнений и так далее. Вы думаете, оно само по себе появилось? Нет, не появилось. Это был достаточно долгий процесс. И вот я спрашиваю, знаете ли вы о слабом месте вот в этой вот машине, которая казалось бы непобедима в России? Возможно ли построение слабого места, слабо к сожалению, на данный момент? Значит, Нет. Ты, ну пока есть хлеб и зрелище, ну как, знаете, вот для плебса хлеба и зрелище. В Украине тоже прекрасное украинское телевидение... Давала прекрасная возможность для зрелища. А там у нас целый канал то распиляда, то Крым наш. У нас зрелище за зрелищем вообще просто классно. Нет, ну, не не не, не Нет, уже не его не, не осталось. Он уже он истребляется э, тотально, вообще истребляются. Все остатки здравого смысла. И как бы люди на это ведутся. Потому что, вот смотрите, вот человек, если он ну, вот, неудачный такой какой-то там несостоявшийся в жизни, да, вот он выходит на площадь с этой с полосатой ленточкой, с этой георгиевской, георгиевской. ну гвардейская она на самом деле не суть важна, и он уже герой, он уже молоток, он уже, в общем, как бы патриот и молодец он, реализован уже тут состоялся в этой толпе. Я, ну, я не знаю горизонтальную как. Горизонтальную структуру это главная коммуникация. С... Обсуждение – это может быть не воинственная структура, которая не выходит в первую очередь на Майдан, на площадь. Вот сейчас это, уже обсуждать. Это системные вещи. Там, где система не имеет ответа на вопрос, то есть есть теория создания параллельных систем. Ну, собственно, тут можем говорить и про наш проект, который использовал только дырки в украинском законе и то, что не регулируется украинским законом. Интернет не регулируется законодательством. Да, да, да. Попытались используем, его, разумеется, используем. в России, это все, в России, в России. То есть знаете ли вы такие вот слабые места? В России сейчас слабых мест нет. Давайте вот если сравнить вообще Объясняем, Украину и Россию. Можно я, если не пожалуйста? если сравнивать Россию и Украину, да, в первую очередь надо понимать, да, то есть есть история, есть люди, которые, например, тот же самый Голодомор, это очень большой вопрос, и которое общество пришло к какому-то консенсусу. Есть огромное количество. В России, к сожалению, вот все правление Путина, оно занималось тем, что оно как бы совершенно внушало совершенно иные ценности, да, то есть ценности воровства, ценности преступления, оно ну, перевернуло послушайте, мир. Если на площадь Тяньаньмэнь в коммунистическом, диктаторском Китае выходят люди молодые, это помните, когда танками, собственно, задавили то даже в такой стране люди выходят. Ну, в 1968 году выходили же люди к лобному месту, э, Что должно произойти для того, чтобы начать думать, собственно говоря. вот что происходило в 1968 году родину, во время кажется. оккупации Чехословакии. Просто любить родину, а в России этого нет. Есть имперские какие-то замашки, есть замашки о чем-то. Вот, то на самом деле даже нет на уровне дома, на уровне двора, на уровне вообще никаких ценностей, к сожалению. То есть мы говорим о ценностях. Что? Мы говорим о ценностях. Все а только от них начинается что-то дальше, и то, что людей соединяет, понимаете? А у нас ценность только одна о – о гражданском сознании каком-то, о возможности взаимодействовать, слышать, понимать друг друга. Сейчас вообще просто вот, вот так зомбированы люди, просто диву даешься. Это Советский Союз, я не знаю, 37-й год к нам подступает просто семимильными шагами. Есть диктатор, значит, к нам кидаются в пикетах бить морду. Чем тебе Путин не нравится? Он тебе Крым подарил. И там дальше матом, да? Понимаете? Но нам не нужен подарок, оттяпанный, вот так вот, аннексированный у других людей, там совершенно какими-то методами, с помощью там зеленых человек. Я вас понял и благодарю вас за беседу. На самом деле мы можем так до утра сидеть беседовать, ну, да, поскольку понятно. дальше философия о ценностях это ваша миссия, наверное. Пожелаю вам просто терпения и упорства, поскольку миссии доносить это не так просто. На самом деле, хотя они меняют систему. Ну, возможно, мы скоро сядем, потому что для нас придумали уже закончик, уже приняли в первом чтении за более чем два выхода на несанкционированные акции, значит уголовная ответственность будет наступать теперь уже. Вот они сейчас скоро его допустим. А вы не садитесь. А? Не садитесь, желаю... А вам нет, не, они подстроят не сесть. в любом случае все, что угодно. Как и только мы сделаем какой-то шаг, шахари. который не просчитан системой, вы ее разрушаете. Ну, вот просто на этом поставим точку. У, вас, шаг, у который... вас есть идеи, как его делать? Вот у меня сейчас вот просто, знаете, у меня есть такое вот сейчас понимание: делай, что должно, и будь, что будет. Вот только так, вот как в 68-м году против системы. Вот вышли несколько человек с плакатиками против оккупации Чехословакии, да? Вот они вышли и сели после этого надолго. Вот мы также выходим. Вы знаете историю? Выходим, садимся в обезьянник, спеццел. Вы знаете историю? Я не неоднократно вспоминал, конечно, в студии во Вроцлаве, если там оранжевые гномы. Знаете эту историю, не знаете? Нет? Это было в социалистической Польше, когда на демонстрации выходили оранжевые гномы. Их полиция, конечно, арестовывала. Газеты писали о том, что полиция героически арестовала 100 оранжевых гномов. Пятую колонну. Нет, они так писали. Это просто было смешно для людей, которые смотрели на абсурдность ситуации. Они выходили наряжены оранжевыми гномами. Просто, когда я вам говорю о несистемности действий, когда я говорю о несистемности действий, я имею в виду и в частности этот случай. Спасибо вам еще раз за участие. Ну видите, нас тоже не ждали на Тверской 1 мая Это пока что, ну да, вас не ждали. Вас ждали, по-моему, по видео, вас там просто повязали. они просто охраняли Госдору и, соответственно... Вы опять специфическая лекция. Да, Еще раз спасибо за участие в программе Катерина Мальдон и Владимир Малышев. Мальдон? Мальдон. Хорошо. И Владимир Малышев были.